очередной день поисков. Как рад это? Китайский киплан. Я вся луга. По. Тем 8 мы не собираемся ехать. Будем искать где-то здесь те 6, которые потерялись. Сегодня праздник. Я вооружилась веревкой и чайником с колокольчиком. Первый день лошади сюда забежали и не выходили. Пытаюсь исходить от логики, что если по каким-то причинам они разделились и разбежались, и потерялись, то эта группа, не знающая деревню, могла отправиться на исходную позицию, с которой приехали. А здесь выхода нет. Здесь доходишь и закрытое пространство. И только спускаться обратно. Вдруг они не сообразят спуститься. Ну, сейчас только остается гадать. Нету здесь ни одной свежей кучки. Но я слышу одинокий колокольчик где-то там напротив. Те 8 лошадей не так уж и далеко. Что меня смутило? Меня смутило, что нельзя одевать лошадям колокольчики по новым законам. И, ну, мы сказали, ну, хотя бы один, чтобы слышать их, и поэтому мы надели только один. Вот, сегодня я все свои колокола привезла, потому что все-таки животных без колокольчиков действительно найти сложно. Так. Не заблудиться. И здесь. Но здесь нету лошадиного. Ничего. А звук колокольчика нашего, похож на наш, идет оттуда. Но там еще и козы идут. Может, какой-то колокольчик выхватывает ухо, похоже на наш. Вышла и на эту часть. На тишине. Ворчун. Обворчался весь прям.
Так, я вот опять пришла сюда, где мы, где я нашла следы, что мои лошади здесь были. И знаете, тут такой запах неприятный. Какой-то прям. Нет, не дохлятиной. Ну, какой-то приторный такой. Какой-то медвежатиной здесь пахнет. Так, опять поднялись на горы. Я, конечно, ниже хотела искать, но ворчун свою линию гнет. Опять мы найдем тех, которых мы уже находили 35 раз. Так, а что это там за просторы такие? Kitai mandrein. Их не колокольчиками трясу. Зря я не одела им их не колокольчики. Что-то же повела. Кто бы мог подумать, что я буду тут лазить. И ведь несколько лет назад мне снились ужасы. Ужасы, что я в каком-то лесу, в каких-то горах ищу своих лошадей. Причем я искала всю Сандру, ну, рыжую. Ну, так я догадывалась, что я ищу Сандру. Значит, а еще тогда у нас не было даже и в мыслях, ну, что мы повезем лошадей в горы. Сейчас хочу в домик зайти, посмотреть. Кукла у нас любительница. Всякие домики заходить. Вот, заходила ли она, потому что он был открытый. Да, с водой. С водой-то тут беда. Откуда сюда вода идет? Непонятно, правда? О! Муж увидел лошадей, а я еще не вижу вот с этого ракурса. Сейчас будет звенеть колоколами. Посмотрим реакцию.
Эль, эль, эль. На, на, беби, на. Эла бебела. Эла, на, на, на. Эла бебела. На, на, на. Идемте сюда. Эла бебела. Идем. На, на, на. Иваночка, идем сюда. Иди, моя хорошая, дымка. На, на, на. Ну не скажите, что не узнаете. Чего такие зашуганы? Идите сюда, идите. На, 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 на. Иди сюда, Эвита. Иди сюда, Альфа, Аманда. Идите, мои хорошие. Идите, мои сладенькие девочки. Бэби, на, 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 на. Эла, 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 эла. Иди сюда, мой мальчик. Иди сюда, моя. Иди сюда, Вита, Альфа. На, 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 на. Эла. Красиво. На, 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 на. Иди сюда, моя девочка. Иди сюда, моя хорошая. На, кефтины, если вам на пару. Идемте, мои хорошие, идемте. Ой, ты моя девочка. Ты моя хорошая. Ты где так покоцалась? Иди, иди, кушай, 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 ты моя девочка. Это не в тебе. Дашь мою коменку, бать? Не подашь вместе с тобой? Ну, да, да. На, на, на. Моя нежность. Иваночка. Дашь мою коменку, пшеноки, я думаю, Иванка. Иваночка, иди сюда, мое солнышко. Ну, моя девочка. Мои лапушки. Это что, беби? Идемте, я вам колокольчики принесла. Пам, пам. Эла. Мне бита шел до пшумня. А мы ж хрястун. Эла, эла, пам. Пам, пам. Эла. На тавалу куду, неки капистр, эла. Эла, эла, эла. Эла, эла. Эла, эла. Эла, катись на валу кундунь. На поиски лошадей, потерявшихся, подключаем тех, которых мы находим все время. Мы пройдем через всю деревню обратно до места, где мы их выгрузили. Остановимся на остановках. Я добавила колокольчики. Пам! И если лошади где-то есть, пошли. Они должны нас услышать. И выйти. Идем, идем. Пами, пами. Эла, эла. Эла, эла, эла. Мне очень настораживает, что лошади не издают ни единого звука. Просто ни единого лошадиного звука. Ну вот так хорошо шли. И вдруг они увязались за коровами. А этот молчит, как об стенку горох. Ну крикни же чего-нибудь, крикни. Позови. Не успеет. Шли. Да и что, все равно они убегут туда. Я ведь сказала, бери веревку, быстрее надо одну кобылу схватить. Нет. Сейчас, сейчас. Приду, говорит. И этот такой же. Этот. Муворс. Тоже ворчен. Слово не скажет. Слово не скажет. Вот. Давай, зови. Зови, зови. Это сейчас их еще дальше погонит. Все. Далеко. Далеко. Ускакала в поле молодая лошадь. Все. Коровы испугались нас. А лошади, увидев, что коровы чего-то испугались, решили тоже испугаться и помчались за коровами.
Причем коровы сейчас думают, почему за ними лошади их гонятся, а лошади думают, куда же бегут коровы. Смотрите, откуда я пешком. Вот оттуда. О, вот так вот эти все горы. Сюда, сюда, сюда. А потом они вот здесь испугались и убежали обратно. Я вгледа на мен органи ми тунде лучше по России. А то на экшу дома более внуки тала лупца, не? Да. Дальше он дошу тедр. Это один фуран куду, не? Я ладно с дыхавком. Хавком? Дыхавком. Это врыгом. Тупой. Вообще не прячешься. Вот именно. Τι έχουν έτσι λοιπόν τα κουτρά, τι ράτσα είναι. Τι έχουν. Γερά μουσχαρίες. Αυτά που κρέμονται. Το δέρμα. Έτσι. Μαζί δεν έχουν. Και άλλα κύκλια μουσχαρίες. Θα τα βγάλουν αργότερο. Έτσι. Ναι. Θα κοιτάω. Πάνε να τα μπώσουν τώρα. Όλο μαζί. Άκου κουδούν εγώ και ο πάνω δεν τα βρεις πάντα. Άμα πας σε κάτι καλά θα μην πας σε πάντα σε. Ela, ela! Tá cheio de água, pô. Nunca vi ela que se análogo. В этом месте я впервые.
Иду на лифте. Намордниками для лошадей. Церковь святого Ильи в деревне Пахтури. Да, ну опять же ты бы так тоже понимаешь. Перед стакине ешем мясо. И мы зайчики. И мы тоже пойдем наберем из источника воды. Тропинка меня завела. Смотрите, как интересно. Камешек плюхнулся. Я опять лихи мать друга там садят. Сюфья дендр. И да, дай-ка ты меня лу. Так. Давайте посмотрим здесь. Что-нибудь проходило. Вряд ли. Вот. А вот. Иду банжек тялу. А? Иду я катен, бошкалем. Вошки сон иду. В небе сигарно. Все, по сути, это последний угол, где могут или не могут быть лошади. Я сюда иду, спускаюсь. И буду смотреть отсюда уже.
Ну что, дружище? Не. Рекшн. Что, дружище? Не нашли мы лошадей? Рыжу голаде кома. Дождь. Я пошла. Не раки. Стоматишки. Все. Иди. Иди обратно, зайчик. Ты устал, да? Ты устал, зря мы тебя сюда тащили. Иди, может, найдешь сам.